Привет! С вами я, Маша и Катя. Сегодня мы снимаем такое видео. Мы будем украшать гостиную новогодними штучками. Так что запасайтесь чайком и печеньками и смотрите. Начинаем! Если у вас уже есть новогоднее настроение и атмосфера, если нет, то бегом в аватарию и делать новогоднюю комнату. Всем пока, с вами была Маша и Катя.